Я проживаю в стране низколобых. Мне отпускающих в день на прогулку 15 метров в родном переулке. Только не больше. Не вольничал, чтобы. Я проживаю в стране безбородых. Мне позволяющих в день 3-4 вдоха и выдоха. Только в квартире. Улица для пацанов. Я проживаю в стране уголовных. Псевдо-шансон напевая нестройно, сидя на корточках чинно, достойно. Мы все братаны, братаны поголовно. Я проживаю в стране атеистов, на черных косящихся злобных расистов. Мерещатся им гомосексуалисты, где не было их отродясь. Я проживаю в стране Адидаса, спортивных штанов в продольных лампасах, серых тонов и коричневых красок, без яркости, чтобы, и без выкрутасов. Я проживаю в стране коренастых. Мимо меня один с детской коляской, рядом жена. Ведь живут же такие. Он ей тихонько сказал: да, я живу здесь, в стране игроманов, скрытых слегка игровых автоматов, жалко шифрующихся по подвалам, прикрытых спортбетом или спортбаром. Да, я живу здесь, в стране автохамов, почти что давящих на пятки прохожим, едва лишь дающих пройти пешеходам с подбитою фарой автонахалов. Меня окружают хозяева жизни, поборники драк и князья матершины, цари ночных пьянок и шумных гулянок, майоры окраин и улиц старшины. Я обитаю в стране самых правых, смачно плюющих под ноги в подъездах, гнущих стальные пруты на оградах, орущих скабрезно в виде нетрезвом. Живу я среди говорящих животных, да, вроде бы и в машинах спортивных, да, хоть они и в дубленках добротных, в черных кепчонках на бритых затылках. Прожил я жизнь, презираемый быдлом. Верите ли, мне совсем не обидно. Им будет сложно понять. Но после тысяч и тысяч повторов, бессмысленных, пошлых, тупых разговоров, пьяного хохота и мутных взоров, шепчет мне будто уже каждый шорох: кто ты по жизни, братан? И эхо гуляет по милой России, по бритоголовой и серой России, по пивно-футбольной и скотской России, по лифтозаблеванной гнусной России. Русь, кто ты? Ужель блатата?